Во время предвыборной кампании Верховной Рады Украины мне дважды от двух разных человек поступило предложение продать свой голос для того, чтобы я могла правильно, для того, чтобы я правильно проголосовала за Александра Пабота. Во время установки детской площадки здесь были щиты, было очень много людей, собирались данные, в которые там брали домашний телефон, домашний адрес, место работы человека, паспортные данные. И после того, как человек соглашался Продать свой голос, его вносили в эту табличку, и э, была договоренность, что через какое-то время будут раздавать... Это какие-то знакомые делали? Э, ну, вот здесь делал человек, который имел прич ну, причастность к установке, ну, организатор установки вот этих вот площадок, э, девушка ходила. И она, в принципе, знала здесь многих людей, которые... То есть она местная? Она местная, да, она где-то живет в этих домах. Также я раз года разговаривала с женщинами, которые здесь гуляли с детками, то многие женщины говорили о том, что им также... В соседних поступило... домов. В соседних домов, то есть всех, кто здесь гуляет с детьми. Ко многим поступило предложение для того, чтобы люди продали за 150 гривен свой голос, это до выборов. И 250 гривен обещали еще после выборов, если пройдет кандидат. То есть... И вот вы держите деньги, которые вам вот дали, да? Да, 23 числа. Домой вечером мне принесли денежку, вручили ну, и, вот в общем-то, ожидали. 150 гривен, ожида... да? да? Да, 150 гривен и, скажем так, и с еще ожиданием. Потом... Ну, обещали еще 250 после выбора. Понятно. Но это было не единственное нарушение, кроме того, у нас площадка, которая остановлена за бюджетные деньги, спортивные. спортивные... Майданчик, который тоже установлен за бюджетные деньги, заборчики, земля. Это все якобы было от Александра Папота. Хотя на самом деле мы знаем, что это наши деньги, это бюджетные деньги, за которые, которые мы платили в течение многих лет. А люди не боятся, что это вот статья закона, что за это могут посадить? И вот. Или людям об этом никто не рассказывал? Во-первых, об этом никто не рассказывал. То есть это было как выглядело как невинное такое предложение. На самом деле мне кажется, что очень многие люди даже не подозревали, что за это можно сесть в тюрьму или получить какие-то ну, уголовные наказание. Что, вот. то есть вот не люди пользовались нашей бедностью? Ну да, очень, ну, очень часто, скажем так, людей покупали. То есть им обещалось, допустим, дом Раменаролан 4. Здесь обещалось, что им сделают лифты, там сделают ремонты и Люди, в общем-то, желание улучшить улучшить ну, состояние своих домов, они шли на это. И то есть им обещали, что это никто об этом не узнает? Э, ну, в общем-то, даже это не проговаривалось. Кроме того, когда на одной из встреч с кандидатом ПАБа, там я подошла и начала ему говорить о том, что Саша, ну Александр, то есть люди, ну, что нельзя продавать голоса, то есть что предлагают, чтобы ко мне уже подошло два человека с предложением, он просто расхохотался, говорит, ну, типа, берите деньги. Что вот. это шара и... Да, и скажем так, он посмеялся и, в общем-то, попытался выставить меня лгунии перед людьми. Меня возмутила наглость и безнаказанность и уверенность, что люди настолько вот нагло могут попирать законы, настолько э, покупать человеческие души. То есть на самом деле человек продает не голос, он продает свою душу, он продает свое будущее, он продает будущее своих детей. И это, конечно, я не могла.